Почему важно дублировать контент во все социальные сети, сейчас расскажу. Когда ты заливаешь видео в 3, а то и 4 социальных сети, хоть где-нибудь обязательно ты получаешь большие охваты. Так, например, в определенном моменте у меня в ТикТоке была просадка, но в Инстаграме было все гораздо веселее. Потом правила поменялись, на Ютубе стало еще немножко легче. Поэтому, если ты хочешь вести свои социальные сети, дублируй свой контент во все площадки. Так ты сможешь получить больше охваты, а значит больше лидов и больше клиентов. Ну, а если захочешь приклеить защитное стекло в Бресте за 5 рублей, добро пожаловать к нам на Волгоградскую 2/2.